Всем привет! Сегодняшний обзор посвящен бензопиле Штиль МС-250C. Эта бензопила имеет мощность 2,3 кВт, 3,1 лошадиную силу. Также она у нас снабжена металлическим зубчатым упором, системой легкого запуска, комфортного, то есть плавно вытягиваем, и у нас пила прокручивается. То есть не надо резких рывков никаких делать. Очень удобно заводить. Также она имеет систему бесключевого натяжения цепи. То есть гаечек никаких, ничего нет. Вот, праймер для подкачки топлива, чтобы легче заводить пилу. Вот. Шина 40 сантиметров. Цепь 3/8, 1,3, 55 звеньев. Что мы видим на маркировке шины. Ну, как мы видим, на шине все это написано. Вот. Ну, теперь разборки. Чтобы собрать бензопилу, необходимо на шину одеть данную звездочку для натяжения. То есть у нас получается, откручиваем винтик. И устанавливаем на шину. Вот, установили на шину и закрепляем это винтом. Крепится резьба только с одной стороны. Закручиваем отверткой. При необходимости можно переставить на другую сторону, чтобы шина изнашивалась равномерно. Ну, затягиваем отверткой. Так, ну, шина у нас подготовлена. Далее снимаем крышку, куда устанавливается шина с цепью. Шину приближаем максимально близко к ведущей звездочке и одеваем цепь. Цепь одевается режущим звеном вперед. То есть будет вращаться цепь у нас вот в этом направлении. Цепь одеваем сначала на шину. После этого уже совпадаем отверстие со шпилькой и одеваем на пилу. То есть получается как-то так. Вот. Слегка подтягиваем. Чтобы нижняя часть цепи попала в шину также без каких-либо изъянов. И одеваем крышку. Крышку наживляем без усилия. Дальше натягиваем цепь вот этим колесиком, чтобы убрался провис. То есть провис ушел. Затягиваем крышку натяжения цепи и проверяем натяжку. То есть правильная натяжка в середине шины. Приподнимаем цепь, и у нас 1-2 мм должно быть между острием звена и самой шиной. При этом провиса образовываться не должно. И ключом проверяем, цепь вращается. Так, ну вот, немножко еще нужно подтянуть. Так, ну все, пила готова к эксплуатации. Теперь немного расскажу, как заводить данный агрегат. Разводим бензин в отдельной емкости в пропорции 20 грамм масла на литр бензина.
Масло использовать рекомендуется штиль, чтобы не было проблем с гарантией, так как в сервисном центре рекомендуют масло именно штиль. Объем бака где-то 450 грамм. Вот. Объем бака для смазки цепи 200 миллилитров. На полный бак бензина с маслом наливаем полный бак масла для смазки цепи. Рекомендуется именно масло для смазки цепи, так как обычное масло или, не дай бог, отработка, отработка может повредить масляный насос, а обычное масло недостаточно смазать цепь и шину, и будет повышенный износ данных расходников. Чтобы завести данную бензопилу, после всех перечисленных действий налили бензин с маслом, масло, нажимаем курок газа, не отпуская, опускаем воздушную заслонку. Раз 5-7 подсасываем на праймер, нажимаем. После этого плавно вытягиваем рычаг. И у нас пила делает прокручивание. Как услышите первый хлопок, воздушную заслонку на одно положение поднимаете вверх. Повторяем процедуру. Пила начнет работать. При этом в районе цепи не должно быть посторонних предметов, рук, ног, земли, пеньков, ничего. Вот. Делаем перегазовку. Пила выходит на холостые обороты. Пробуем нажать на газ. Если пила уверенно набирает обороты, вперед в работу. Обкатка для пилы не требуется. Пила готова к работе, как только обороты уверенно набираются. На холостых оборотах работать не рекомендуется, так как это может преждевременно вывести пилу из строя и в связи с перегревом. Пила остывает на оборотах. После того, как пилу заглушили, глушить вверх. Вот. Необходимо перевести сразу в обратное положение. Если там у вас прошло небольшое времени, промежуток, то есть там минута, 2-3, пила еще не остыла, заводим без опускания рычага воздушной заслонки. То есть пила еще теплая, и обычно она сразу заводится. После того, как попользовались пилой, необходимо выработать весь бензин до конца. Ну, если много осталось, слить, утилизировать. Вот, и доработать остаток бензина в карбюраторе на длительное хранение свыше 2 недель, так как масло с бензином в смеси долгое время не сохраняется. Вот, если видео понравилось, ставьте лайк. Всего доброго. Подписывайтесь на канал.